Если ты сморкаешься, извини меня, кашляешь, так не выходи и не трави других, заразу не разноси. У вас может быть вопрос, почему я это не делаю? Мы на ровном месте создавали это производство. Эта зараза опять ко мне пришла. Извините, третий день. Все! Нету! Танечки, нету! Сразу говорил. Давай вызову. Нет, говорит, отпустит. Потом смотрю, пятнеть уже начал. Не послушался, побежал. Куда побежал-то? За скорой. На ней поехал. В 10-ю больницу. Потом вышел врач, говорит, умер дедушка. Не могу. Да как же, позавчера видела. Ну, а вчера согнуться, говорит, не могу, сердце колет. Говорит, поезжайте сами, покопайте. Чего ж ты к нам сразу не прибег? Только сейчас отошел немного. Как вата ноги. До сих пор трясутся руки. Выпей, выпей. Санечки, не люблю этого. Это не значит, что по пол-ведра в день выпивать. Нет. Я же говорил, что рюмочку не больше. Завтра привезут. Ой. Вообще 3 дня держать положено. Но в морге нет местов. Ой. Что характерно? Голос какой, как запоет. Браво! Тепло! У тебя брашка есть? Вот это что такое, а? Ты слушай, поедем, пивка попьем. Вон у меня на заднем сиденье пару телок сидит. Кобель! Вот это какой кобель, батя ваш! Глянь, что делается. Это ведь она, сучка крашена. Ой, зараза! Быстро, чё? По скриптум. Чувствую себя, наверное, хорошо. Еще не понял. Потерял он нас. Дотянул. Ой. Все, все.